Сотрудники полиции, кроме своей основной функции обеспечения публичного порядка, еще занимаются совместно с военно-гражданской администрацией города Авдеевки, оказанием гуманитарной помощи населению. В настоящее время э, сотрудники полиции по приказу э, начальника главного управления Донецкой, полиции Донецкой области организовали два социального пульта полиции в старой части Авдеевки, которая больше всего в настоящее время страдает от артобстрелов для своего времени на оказания помощи гражданам. Помощи в эвакуации, так, также совместно с представителями социальных служб мы осуществляем выдачу гуманитарной помощи, Сегодня с использованием нашего специального автомобиля мы доставили гуманитарный груз в старую часть Авдейки. В настоящее время осуществляем выдачу лицам, которые нуждаются в продуктах питания. Вообще первые разы сюда на старую часть кто-то заезжает. Вообще старую часть тут она брошена была еще и про хороших рынок. Тут провинция считалась. Вообще здесь машины полиции видите на своих улицах. Вот конечно, конечно, службу несут. да, постоянно. Последние, особенно неделю, две постоянные. Сюда к вам привозили помощь? Нет, нет. нет? За три года нет. Они боятся сюда ехать. Сейчас же не боятся. Да? Ну, вы военные. Вы не боитесь. Ну, мы полиция Но все равно военные. Делайте сообщение. Сотрудники полиции приехали. У них на руках мы сегодня взяли бланки заявлений э, в цивильную веськовую администрацию города. То есть они вам сразу дают бланк, вам не нужно будет никуда ходить. Вы заполняете один бланк на разрушение. Там. Если нуждаетесь, заполняете бланк в том, что вы нуждаетесь. Мы эти все сведения обобщаем и передаем в исполков. Сетка сказала. А, да, то есть вы передаете, подлипали. да? Ну да. А что это вам дали? Сказали продукты. А, да, Два позвонили люди, говорят, тут стоят. А тут стоят, иди получать, еще не, не получал ни Иди получи, <с <с может получишь. Нам, мы вчера на, на мира, вот тут нам не хватило. А вам часто сюда вообще привозят? Вот здесь? Вот это первый раз. Первый раз? Да. Завтра будут привозить после 12 с, с мы привезем вещи, одежду. Может кому-то одеться сюда, на пункт полиции. Поэтому скажите людям, если кому-то нужны... Сколько вы после 12. То есть мы, мы загрузим, привезем сюда. Плюс да, возьмите документы, да, все как обычно, там, заявление там можно написать. Людям эту информацию о том, что можно набрав на 102, можно не приходить в полицию. Сотрудники полиции, это будет следственная оперативная группа, которая дислоцируется в старой части города, либо это будут мобильные наряды, пешие наряды, которые здесь осуществляют патрулирование, прибудут на место, оказывают, окажут э, помощь. То есть это будет помощь там, в осмотре поврежденных домов в результате обстрела, то ли это нужна какая-то будет срочная эвакуация человека, ну и оказание иной помощи.